Всем привет! Решился я снять все-таки видео по сборке Ниссан Мурано 2014 года. Машина пришла с покраски после кузовного ремонта. И мы теперь ее будем полностью собирать. Я для удобства снял эти двери левые, которые были с той стороны, которая ремонтировалась, чтобы обеспечить себе очень удобный доступ в салон. Правые двери я не стал трогать, потому что там гайки не кручены, еще не деланы. С этой стороны все было крученное. Накрыли крышу и капот, чтобы не пылилось. Все. Сейчас, пока я сегодня один работаю, я займусь чисто салоном. Потом завтра сын придет с работы, и мы попробуем заняться под капоткой и поставить двигатель. Ну, в общем, как-то я буду работать, а вы будете, наверное, смотреть. Сейчас начнем укладывать, прежде всего, проводку. Сюда все, здесь вот по боковине везде все. Ставить крепежи. В общем, потихонечку начнем собирать машину. И надо обязательно сегодня еще, кстати, если мы завтра надумаем ставить под капотом, собирать двигатель, ставить, то придется там еще сделать под сборку. Ну, это все по ходу пьесы уже будет все вместе. То здесь, то там буду работать. В общем, кому интересно, кому для работы может это понадобится, разборка, сборка. То есть то, что я собираю, разборка, понятное дело, в обратном порядке. Если кому-то придется, естественно, разбирать такую машину, то на основе этого видео можно будет посмотреть, как и что устроено внутри автомобиля. Так что начинаем, а вы смотрите. Кому не интересно, можете не смотреть.
Ну что, Мурано готова. Машина полностью собрана. Сейчас я сделаю небольшой обзорчик того, что как получилось. И машина уедет уже. Естественно, она поедет в первую очередь на химчистку, как положено после таких случаев. Будет очищен весь салон, отмыт. Снаружи вся машина помыта. И еще заедет к электронщикам. Надо будет сбросить ошибки ESP, там, аэрбэги, чек-энджин. То есть все возможные ошибки, которые появились в процессе ремонта, их надо будет убрать. Так у нас все работает. Вот посмотрим, значит, здесь у нас крыло немножко отличается от багажника, тоже по цвету, потому что машина светлее, чем багажник. Объясняется это очень просто. Багажник на этой машине пластмассовый, так же как и бампер. Бампер тоже мы видим вот чуточку темнее. То же самое мы видим с этой стороны. По цвету есть небольшое, так, если посмотреть. И по бамперу. Бампер у нас часть эта красилась одновременно с крылом. И соответственно немножко разница по крышке багажника. Салончик весь собранный. Немножко запыленный. Но я же говорю, это все будет уже делаться в химчистке. Отмываться. Потому что потолочек у нас немножко тут пришел грязный. Есть пятна на нем. Его, естественно, тоже все отмоют. Не стали ставить молдинги вот сюда пока. И наклеивать ветровички заводские. Потому что на эту дверь еще надо наклеить пленку. Здесь отсутствует пленка, ее пришлось снимать для покраски. Ну и заодно не стали сюда клеить, потому что, возможно, придется переклеить две вот эти пленки, чтобы они выглядели одинаково. Также у нас отсутствует пока еще колпак на зеркале. Потому что его еще не покрасили. Его забыли, вернее, покрасить. Ну, зазорчики все я уже показывал. Кто-то туда варил выше, ниже двери. Я не знаю. Может быть и так. Но я этого не вижу. Все вроде ровненько и хорошо. Также здесь у нас все собрано. Заменена оббивка. Заменена подушка безопасности здесь. Поставлена другая шторка. Здесь панель заменена, вот эта часть. То есть вот это деформированное, все поломанное. Вот это на полу заменено. Сейчас здесь все замечательно, все ровненько, никаких щелей, никаких стыков. Все хорошо. Бампер, естественно, тоже стоит. Вот так все выглядит. Собран капот. Переклеили все наклеечки. Постарались также их приклеить на те же места. Под капотом все у нас отлично. Залиты все жидкости. Прокачана рулевая система. Прокачана тормозная система. В общем, с этой стороны тоже все хорошо. Капот можно закрыть. Не закрыл. Газики тут. По капоту тоже вот такие зазорчики у нас. Вот так. Ну что, можно теперь завести машину, посмотреть, что у нас да как она вообще выглядит, машина эта.
Так. Вот у нас тут руль, сиденье подъехало. Вот мы видим, горит чек, горит ESP. Так, это ножник, наверное, горит. Да, это ножник. Так, свет автоматически включен. Airbag, не пристегнутый ремень. Навигация тут, окей, включена. Так, заднюю камеру, сейчас боковая камера работает у нас. Задний ход, камера у нас работает. Стопы держу, поэтому как бы вот так. Ну, климатику уже пробовали. Все работает. Единственное, не работает кондиционер, потому что его еще надо будет заправить. Автозатемнение работает. Руль все крутится, мы видим по камере. Все замечательно. И все хорошо. В общем, машинка готовая. Результат получился хороший. Все отлично. Все подсветки, не подсветки, все работает. Глушим машинку. Достаем ключик. При открытии двери у нас сиденье отъехало. Руль поднялся. Автоматически все. В общем, вот так получилась у нас машина. Я считаю, результат достойный. Вложенные средства оправдывают себя, потому что цена автомобиля достаточно высокая. И сделать ее было не так уж и дорого по сравнению со стоимостью автомобиля. Хотя многие писали, проще кузов заменить, проще ее в утиль. Ребята, когда у вас будет такой случай, вы сами будете думать, что будет проще. А здесь решал хозяин. Он все просчитывал, он все считал. И он для себя сделал вывод, что ему это выгодно. А как вы считаете, ему по большому счету насрать. Так что вот так я хотел показать эту машину. Просили видео сборки небольшой. Не знаю, как оно получилось, как оно будет информативным, насколько. Ну, в общем, всем привет, всем пока. До новых встреч на канале. До свидания.